Премьер-министр Беслан Барцыц, представляя коллективу Госкомитета по репатриации нового руководителя, отметил большой опыт Беслана Дбар на руководящих должностях. В разные годы он возглавлял Министерство образования Абхазии, администрацию Гудаутского района. В последние годы руководил отделом образования администрации Гагарского района. Беслан Барцыц выразил уверенность, что и в новой должности Беслан Дбар вместе с дружным коллективом сможет продолжить работу по решению важных вопросов, стоящих перед Госкомитетом по репатриации. Премьер-министр также поблагодарил бывшего руководителя за проделанную работу и подчеркнул, что на новой должности опыт и знания Вадима Харазия будут способствовать активному сотрудничеству МИД страны и Госкомитета по репатриации для решения общих задач. Основная работа наша, направленная на возвращение наших репатриантов, она проходит в Турции и в близлежащих государствах. И здесь опыт и знания Вадима Николаевича не очень пригодятся, потому что и МИД, и Комитет по репатриации будут во взаимодействии работать на то, чтобы те задачи, которые стоят перед комитетом, они бы реализовывались. Поэтому уверен в том, что и новый руководитель, который имеет большой опыт работы и знает подходы к этой работе, он справится с поставленными задачами. И нужно наращивать наши возможности для того, чтобы быстрее проходила адаптация, социальная поддержка и тот необходимый пакет, что мы должны предложить нашим братьям, возвращаемся на историческую родину. Председатель Госкомитета по репатриации Беслан Дбар поблагодарил руководство страны за оказанное доверие. Судьба разбросала наших соотечественников по всему миру. И самое главное для нас задача – вернуть всех представителей абхазского народа на историческую родину, подчеркнул он. Сегодня же вице-премьер Беслан Эшба представил коллективу управления капитального строительства Абхазии нового руководителя Игоря Миквабия. Беслан Эшба подчеркнул, что на организации лежит большая ответственность, так как УКС является основной структурой, которая работает по линии инвестпрограммы. На этой организации высокая ответственность, которую надо подтверждать каждый день своим умением и профессионализмом. Требования очень высокие к исполнению инвестиционной программы, что по срокам, что по качеству. И весь контроль, и весь финансовый поток проходит через управление капитального строительства. Руководство страны в лице Игоря Владимировича видит надежду, что дальше работа будет усиливаться. Вице-премьер поблагодарил бывшего руководителя УКС Беслана Агарба за проделанную работу и отметил, что его опыт и знания обязательно будут востребованы, и ему в ближайшее время будет предоставлена возможность и дальше трудиться на благо страны. Новый руководитель УКС Игорь Миквабия поблагодарил правительство республики за оказанное доверие и отметил, что при поддержке коллектива поставленные руководством Абхазии задачи, а именно качество, сроки и высокая ответственность, будут выполнены. Ирина Аршба, Алексей Гухава, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение.